Ти знаєш, Андрій Володимирович, після минулого виступу КВК мені студенти почали більше посміхатись. Мабуть, пізнають. Наївний ти, Олексій Володимирович. Просто скоро сесія, та й всі в гуртожитку хочуть жити. Сьогодні день науки. І жартуємо про науку. З вами збірна викладачів КНТУ «Припот». Медчик Усіх відомих науковців надихали жінки. І лише Павлова надихала собака. А зараз мініатюра про студента, який неодноразово здає до добсесію. Сімнадцять. Ха! Дев'ятнадцять. Двадцять. Розмір таки має значення. Ви прослухали рекламу депозитної програми Бієб банку. Мечі Типл буду За два місяці до виборів Дмитро Анатолійович Медведєв Та Володимир Володимирович Путін коридорами Кремля лунають такі думки. Просто мне так да, хочется, буду там найти. Так да, хочется, пролетели быстро годы. А... Я куплю тебе дом у Бруда в подмосковье. И тебя приведу в этот Собственный дом. Владимир Владимирович, а давай на камень-ножницы бумага, кто пойдет, а? Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. А -а -а. Я иду в президенты. People, а вы знаете, чему чемпионат Европы называют Евро-2012? Та тому що ми реально не знаємо, який буде курс Євро – 20 чи 12. Добрий день! З вами програма «В Мірі Животних» і я – безмінний ведучий Николай Дроздов. Сьогодні ми з вами поговоримо про студентикусі-мажорікусі. Студентикус Мажорикус обитает в диких и неприступных танцполах Лео Клаб и Данте. Студентикус Мажорикус, как и Каалы, обычно ничего не делает. Сидят на ветках и жуют зелень родителей. А также пучкуется в группы. Студентикусы, мажорикусы, самцы очень бурно конкурируют за самок с помощью окрасы, как и павлины. Окраса Бентли, Порше и Феррари. Также хочется сказать, что самки студентикуса, мажорикуса обычно выглядят как курочки. Очень много говорят, но ничего умного. Студентикусы, мажорикусы, как и шимпанзе, иногда пародируют повадки своих плачих братьев, студентикуса, умникуса. Но иногда хотят, чтобы их пожалели, как котов. Про, кроме этого, у студентикуса Мажоргиуса есть свои фразы. Дай списать. Ну что вам жалко, 60 поставить? У меня папа Бентли заберет. А сейчас, дорогие зрители, к нам студенты прислали фотоотчеты. Давайте посмотрим. А, нас не селят в общежитие. В июне пар не будет. Ты записался в доноры? В фонтане вечерком хорошо. Миниатюрка Барсы в общежитии. Кто курил? На следующий семестр ко мне ж предмет дойдет. Программа «Знак якости». Геродотовский мыслитель. Объявление оценок после экзамена. Друг, дай зачетку, а? Отчислит, не отчислит. Вот в чем вопрос. Субботник в парке Киота. На физкультуру я всегда хожу с удовольствием. С вами был несменный ведущий Николай Дроздов. Спасибо. People, На самом деле Силиконовая долина – это не технопарк. Это рай для любителей силиконовых органов. People, Азара! Миниатюра про диссертацию. А у нас в аспирантуре создали карательный отряд. Вы еще не защитили диссертацию? Тогда мы идем к вам. А насправді в нашому університету створюються нові продукти. Пишуться закони. Досліджуються нові товари та речовини. Виховують майбутню еліту націю. Загалом займайтеся наукою, навчайтеся. Інакше вона полюбить вас. З вами збірна викладачівка НТУ. Припот. Дякуємо, свята всім.